каждой грозой приходит надежда, что к утру все снова засияет чистотой. И что даже самые несмываемые пятна исчезнут, такие как сомнения относительно его невиновности или последствия его ошибки. Шрамы на душе после его предательства. Или память о его поцелуе. И мы ждем окончания грозы, надеясь на лучшее. Хотя в глубине своего сердца знаем, некоторые пятна так въелись, что ничто не сможет их смыть.